Быстрое, выносливое и очень бдительное животное. При многообразии хищников этим копытным живется непросто, но даже в столь недружелюбных условиях они по-прежнему процветают, ведь зачастую развитые рефлексы и тяжелое оружие спасают им жизнь. Привет, друзья! Вы на канале Время с пользой, и герои сегодняшнего выпуска – антилопы гну. Антилопы гну – типичные обитатели равнин Африки к югу от Сахары. Это довольно крупное копытное. При длине тела около 2 метров самцы часто весят более 200 килограмм. Совершая ежегодные миграции вместе с другими травоядными, эти животные большую часть жизни находятся в движении, в поисках свежих пастбищ. Однако в ходе путешествия за ними по пятам следуют многочисленные хищники, которые только и ждут возможности напасть. Скорость взрослой антилопы может достигать 80 км в час. К тому же эти копытные очень выносливы, поэтому даже стая львов зачастую не способна догнать здоровых и полных сил животных. Беззащитные детеныши вызывают особый интерес. Однако в прыткости они ничуть не уступают взрослым, поэтому львице приходится изменить свои планы. Другие члены стаи также быстро бросают погоню. Немалая опасность исходит от гепарда, быстрого и расчетливого хищника саванны. Убежать от него вряд ли получится, но впечатляющая масса и тяжелое копыто антилопы могут сделать забег охотника последним. Охота на такую добычу – большой риск, и успех может ждать лишь при командной работе. Расслабляться не стоит, ведь запас сил копытного все еще не иссяк. Грамотная поддержка пятнистых братьев позволяет избежать контакта с рогами и копытами, но даже при численном превосходстве большие кошки с трудом осуществляют задуманное. Гиеновидные собаки не так быстры, но они очень выносливы и расчетливы. Сменяя друг друга в погоне, хищники поддерживают впечатляющую скорость. Однако эта антилопа далеко не глупа. Она пытается найти спасение в стаде себе подобных, и высокий темп вынуждает собак искать более доступную добычу. Хищники в разы уступают в размерах, но их челюсти сильны, а работа в команде отлажена до самых мелочей, поэтому разделение обязанностей позволяет им остановить даже столь серьезную цель. Смертельную опасность представляют и гиены. Однако даже при скорости в 60 км в час угнаться за взрослыми антилопами им не под силу. Появившиеся на свет телята еще не знают об обитающих по соседству хищниках, поэтому встреча с детенышем гиены оборачивается беззаботной игрой. Но лишь до тех пор, пока не вернулась мать, ведь у нее куда более серьезное намерение. К счастью, инстинкты работают с рождения, и даже в недельном возрасте малыш без особых усилий оставляет хищника позади. Настоящим испытанием скорости, реакции и везения становится каждая попытка утолить жажду, ведь почти любой водоем может скрывать одного из самых свирепых и опасных обитателей Африки. Это нильский крокодил, настоящий мастер засады, который может часами сохранять неподвижность в ожидании излюбленной добычи. Антилопы знают об опасности, но у них нет выбора, поэтому копытные спускаются к водоему дружным стадом, чтобы повысить шансы на выживание. Крокодилу требуется лишь четверть секунды, чтобы заключить цель в капкан гигантских челюстей, но даже этого времени хватает, чтобы избежать печальной участи. Молниеносная реакция и развитые рефлексы раз за разом спасают антилопе жизнь, ведь менее бдительные и быстрые в столь суровых местах платят самую высокую цену за ошибку. Однако даже в ловушке у животного еще остается шанс. Прочный череп и отчаянные попытки вырваться приносят плоды. Бегемоты не терпят соседства с другими видами, и даже крокодилы не смеют вторгаться в их владения. Поэтому антилопе чудом удается выйти живой из опасного водоема, минуя не только зубастых рептилий, но и свирепых тяжеловесов. Куда более опасным становится пересечение широкой реки, которая неминуемо встречается в ходе миграции.
У крокодилов превосходно развиты органы чувств, и топот сотен тысяч копыт они улавливают за километры, поэтому в ожидании пира на ежегодных переправах собираются десятки и сотни голодных хищников. Антилопы долго не решаются сделать шаг, но как только самая смелая особь совершает прыжок, цепная реакция не заставляет себя ждать. В планах животных как можно быстрее пересечь опасную зону, ведь каждый шаг в бурлящей реке может стать последним. Число огромных охотников настолько велико, что копытные буквально прыгают по головам крокодилов. При должной сноровке и немалом везении большинству удается благополучно достигнуть дальнего берега, однако для многих бурная переправа становится конечной точкой путешествия. Суматохой могут воспользоваться и другие хищники, такие как этот леопард, у которого не так много шансов догнать антилопу. Но, пользуясь паникой, он использует прицельный бросок, чтобы перехватить добычу. Даже с учетом размеров, у антилопы гну невероятно много врагов. Тем не менее, это одни из самых многочисленных обитателей саванны. На их стороне превосходно развитое чувство и высокая скорость, что позволяет избежать атаки самых смертоносных соседей. Невероятно большие стада, состоящие из тысяч животных, также повышают шансы на выживание. Более крупные особи прячут за собой молодняк. Также копытные спят по очереди, оставляя часовых на случай нападения ночных охотников. Высокая плодовитость – важная составляющая успеха популяции. К тому же с самого рождения малыши способны путешествовать вместе со взрослыми. Стоит учитывать и материнский инстинкт. Имея преимущество в скорости, взрослые специально пропускают вперед детенышей, чтобы заблокировать своим телом путь хищникам. Стоит отметить продолжительность жизни. При среднем значении в 20 лет отдельные особи могут прожить целых 4 десятка. И, наконец, немаловажна особенность быстро адаптироваться к среде обитания. Совершая ежегодные миграции, животные позволяют пастбищам восстанавливаться, чтобы потом посетить их вновь. Незаконная охота, уничтожение естественных условий и возведение заборов на пути миграции – серьезные проблемы. Но, несмотря на все, на сегодняшний день численность антилоп гну оценивается в 1,5 миллиона особей, поэтому популяция не находится под угрозой. Если выпуск вам понравился, поддержите его лайком, комментируйте, подписывайтесь и проводите время с пользой. До скорого!